Проект «Виноградники» — это социально-пластический спектакль, который осуществляется по текстам Лорки, по пьесе «Кровавая свадьба», по мотивам, было бы точнее даже сказать. И главной особенностью этого проекта является отсутствие речи, отсутствие голоса, то есть то, что для актера зачастую является самым главным. Мы работаем с языком жестов. У нас участвуют 2 актера из театра глухих СПб и разные актеры из разных театров Петербурга. В России около 10% населения являются людьми с ограниченными возможностями слуха. И нам бы хотелось, чтобы вот этот мир тишины, мы так для себя его называем, предстал не чем-то ущербным или пугающим, отталкивающим. Нам бы хотелось, чтобы это был мир полный смысла и красоты. А для меня, как для режиссера, мне хочется еще и показать его театральные возможности, потому что мне кажется, что они безграничны. Наш путь создания этого спектакля, конечно, полон всевозможных препятствий, терний. И для нас, конечно, очень важно было найти место, где мы можем репетировать. И именно этим местом оказался Светлый мир. Я рассчитываю, что проект будут смотреть как слышащие, так и неслышащие. Вот эти границы, на самом деле, они скорее больше в нашей голове, и есть возможность попытаться представить, что их нет. Вот, поэтому это смешение для меня важно как на сцене, так и в зрительном зале. Оно вот принципиально в данном проекте. Есть смысл, наверное, как-то остановиться и подумать. Те границы, которые мы видим вокруг нас, они действительно есть? Или мы их сейчас придумали? Может быть, что-то вокруг нас изменится и станет светлее, свободнее, ярче, если мы вдруг решим, что их нет? Мы друг друга иногда понимаем уже даже быстрее, чем используем там, хоть какой-либо язык. Произошло такое взаимное изменение, и ушла боязнь какая-то того, что это как-то непонятно, и что же мы будем делать, как же мы будем вместе репетировать. Нормально мы будем репетировать, все хорошо.